Всем приветик! С вами Календарь. Сегодня сделать видео. Влоги болт в влоги номер 6. Извините, что я так долго не делала видео, потому что мне нечем было сделать. И сегодня я вам покажу все мои новиночки. А так все в порядке, все нормально у меня, дела хорошо, правда, я болею. Я все еще не вылечилась, да. Правда, только насморк и кашель. Горло уже не болит. фу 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 Покажу вам свои новиночки. Их было всего две, но все же она начала, так начала. Мне подарили духи, я не да, от какой-то фирмы и вообще как называется, потому что тут все стерто. Очень красиво они оформлены, желтые. Вот, может ну, что-то вот тут увидите. Они очень безумно вкусно пахнут. Обязательно попробуйте этот духи, я пользуюсь и вообще прям. Вообще, они мне очень безумно нравятся. И такой предмет – это помады, которые я сделала сама. Возможно, вы сейчас этому не поверите, но я варила помаду. Вы сейчас скажете, что за чушь? Я только что принесла. Это не чушь. Просто наберите у тебя, как варить помаду и там высветится. Я варила ее в киндере сюрприз, так как больше емкости у меня нет. Да. Мне очень понравился этот цвет. Вот такой у меня вышел, такой красненький. Но он не красненький, он только кажется красным. На самом деле он блестящий розовый. вот такой цвет такой миленький. миленький цвет мне понравился я им пользуюсь каждый день и скажу если вы сразу собрались говорить помаду не говорите ее с вот этими вот двумя помадами вот от фирмы вот от этой фирмы короче потому что это галимая просто галимая э, как сказать -то? как она называется не настоящая помада. А неё просто несет гарью. Я думала, я задохнусь. А, да. С вами была Календария. Ставьте пальчики вверх. Подписывайтесь на мой канал.